Ты входишь в комнату, и все вокруг будто слегка замирает. Не потому, что ты громко заговорил, не потому, что представился. Просто твое присутствие уже сказало все, что нужно. Люди поворачиваются, не все, но те, чье внимание действительно важно. Они не могут объяснить почему, но чувствуют, здесь появился кто-то, чье молчание весомее чужих слов. И это не харизма, не статус, не удачный костюм. Это язык, на котором говорит тело, задолго до речи. Язык, который формируется не в зеркале, а внутри. В том, как ты дышишь, как стоишь, как смотришь, как позволяешь себе быть в пространстве, без просьб, без оправданий, без спешки. Большинство думают, что уважение нужно заслужить достижениями, громкими делами, годами опыта. Но на самом деле его сначала нужно воплотить. Потому что если тело говорит «я сомневаюсь», никто не услышит твои слова «я знаю». Меня зовут Равиль, и за годы в бизнесе, переговорах, семейных кризисах и тишинах между строк я понял одно. Настоящая сила начинается не с того, что ты говоришь миру, а с того, как ты несешь себя, даже когда никто не смотрит. Сегодня я покажу тебе 7 движений, которые заставляют людей уважать тебя еще до первого слова. И особенно обрати внимание на шестое. Оно навсегда изменит то, как с тобой разговаривают. Первое. Дышите с диафрагмы, а не грудью. Когда ты в стрессе, твое дыхание поднимается. Оно становится коротким, частым, поверхностным. Ты вдыхаешь грудью, плечи поднимаются, живот втягивается. Это не просто «так получилось», это древний сигнал тревоги, заложенный в теле на уровне выживания. И проблема в том, что этот сигнал не остается внутри, он мгновенно считывается окружающими. Даже если ты молчишь, даже если держишь лицо, твое дыхание выдает все: напряжение, неуверенность, готовность сдаться. А теперь представь обратное. Ты вдыхаешь медленно, глубоко, не грудью, а животом. Диафрагма опускается, легкие раскрываются полностью, кислород поступает ровно и спокойно. Это не техника релаксации из йоги-класса. Это физиологический переключатель. Ты посылаешь мозгу команду «все под контролем», а мозг в ответ выключает режим «бей или беги» и включает режим «думай, решай, действуй». Но самое важное – это то, что другие это чувствуют. Твое спокойное дыхание создает невидимое поле уравновешенности вокруг тебя. Люди инстинктивно начинают дышать так же, медленнее, глубже. Они расслабляются, и в этом расслаблении рождается доверие. А где доверие, там и уважение. Этот принцип работает везде. На переговорах, когда тебя давят сроками, на выступлении, когда сердце колотится, в споре с близким, когда эмоции накаляются. Не нужно ничего говорить, просто дыши правильно. И ты сразу перестаешь быть жертвой обстоятельств. Ты становишься центром. Я впервые осознал силу этого, еще мальчишкой, наблюдая за своим дедом Иосифом. Он был человеком немногих слов, но когда он входил в комнату, даже взрослые замолкали. Однажды к нам домой пришли двое, не то партнеры, не то кредиторы, громкие, напористые, с папками и часами на цепочке. Они начали давить на бабушку, требовать объяснений, повышать голос. А дед просто сел за стол, положил ладони на край и начал дышать. Не театрально, естественно, глубоко, живот мягко поднимался и опускался под рубашкой. Он не сказал ни слова первые 2 минуты, просто сидел и дышал. И постепенно, сначала один, потом второй, эти гости начали говорить тише. Их жесты стали меньше. Один даже снял шляпу и положил ее на колени. В конце концов они ушли, не добившись ничего, но с уважением в голосе. Позже дед сказал мне: «Сынок, если ты не владеешь своим дыханием, ты не владеешь собой. А если не владеешь собой, тебе будут диктовать другие». С тех пор я знаю, дыхание – это не фон, это основа. И если ты научишься дышать с диафрагмы, ты научишься управлять не только собой, но и пространством вокруг. Второе.
Не зеркальте хаотичное поведение других. Когда кто-то рядом теряет контроль, начинает кричать, метаться, жестикулировать, перебивать, хвататься за голову или бросать реплики в панике, твое тело мгновенно получает сигнал «опасность, надо реагировать». И большинство людей подчиняются этому импульсу автоматически. Они начинают говорить быстрее, поднимать голос, сутулиться от напряжения, повторять жесты собеседника, даже если те бессмысленны. Это называется зеркалированием, и в спокойной обстановке оно создает связь, но в стрессе оно превращается в ловушку, потому что, копируя чужой хаос, ты не поддерживаешь, ты теряешь себя. Ты становишься частью шторма, а не маяком в нем. А теперь представь другое. Ты стоишь перед человеком, который вышел из равновесия. Его голос дрожит, руки мечутся, глаза бегают. И вместо того, чтобы подстроиться под эту энергию, ты остаешься в своем ритме. Ты не отводишь взгляд, не сжимаешься, не начинаешь говорить быстрее. Ты просто присутствуешь, спокойно, твердо, без внутреннего отскока. Это не холодность, это не игнорирование, это осознанное невовлечение в чужую эмоциональную петлю. И именно в этот момент происходит нечто удивительное. Человек, который кричал, начинает искать в тебе опору. Его мозг, потерявший ориентиры, цепляется за твою стабильность, как за якорь. Он не осознает этого, но его тело реагирует. Он замедляется. Голос сбивается. Жесты становятся меньше, потому что хаос не может долго существовать рядом с настоящим спокойствием. Он либо успокаивается, либо уходит. Этот принцип работает везде. На совещании, когда коллега начинает обвинять всех в провале проекта. В переговорах, когда покупатель давит, угрожает уйти, стучит пальцем по столу. В семье, когда близкий человек в ярости бросает слова, которые не думает. В каждом из этих моментов у тебя есть выбор – втянуться в вихрь или остаться берегом. И от этого выбора зависит не только то, как тебя воспримут, но и то, сможешь ли ты повлиять на ситуацию. Потому что пока ты зеркалируешь чужой стресс, ты не лидер, ты участник кризиса. А как только ты перестаешь копировать, ты становишься точкой, вокруг которой может собраться порядок. Я видел, как это работает не на себе, а на моем друге Михаиле, владельце небольшой логистической компании. Однажды один из его ключевых клиентов, крупный дистрибьютор, устроил скандал прямо в офисе. Приехал сам, с 2 помощниками, ворвался без предупреждения и начал выкрикивать, что машины опаздывают, товары портятся, контракт расторгнут, штрафы будут огромными. Он ходил по кабинету, размахивал руками, бросал документы на пол, требовал немедленных объяснений. Его энергия была настолько агрессивной, что даже его собственные сотрудники выглядели напуганными. Михаил мог бы сделать то, что делают 99% людей в такой ситуации. Начать оправдываться, повысить голос, попытаться перекричать, чтобы доказать свою правоту. Или наоборот съежиться, заговорить быстро и сбивчиво, пытаясь умилостивить. Но он сделал иначе. Он встал, медленно обошел стол, сел в кресло напротив. Не слишком близко, не слишком далеко, и просто сказал: «Я вас слушаю», и замолчал. Не стал перебивать, не стал жестикулировать в ответ, не сжал кулаки. Он положил руки на колени, дышал ровно, смотрел спокойно, не вызывающе, но и не уклоняясь. Он не зеркалировал ни один жест, ни один тон, ни одну паузу этого человека. Сначала клиент еще больше разозлился, ему не хватало обратной связи, он словно бился в пустоту. Но через минуту его шаги стали короче. Через 2 он остановился. Через 3 сел на край стула, все еще злой, но уже не кричащий. А когда Михаил наконец начал говорить, спокойно, по пунктам, без оправданий, но с фактами, клиент уже слушал, не перебивал, не хамил, просто слушал. В итоге они не только сохранили контракт, но и пересмотрели логистические маршруты, что снизило издержки для обеих сторон. Позже Михаил сказал мне: «Я понял одно.
Если я начну копировать его панику, я проиграл. Потому что тогда уже не я управляю ситуацией, а она мной. Именно в этом суть. Ты не обязан соответствовать чужому эмоциональному состоянию, чтобы быть услышанным. Наоборот, чем больше вокруг хаоса, тем ценнее твоя способность не поддаваться ему. Это не про подавление эмоций, это про выбор уровня, с которого ты действуешь. Потому что уважение не рождается в симметрии, оно рождается в контрасте. И когда весь мир суетится, тот, кто остается целым, становится тем, к кому все невольно поворачиваются. Третье. Избегайте компенсаторных жестов. Когда ты внутри не уверен, но стараешься выглядеть спокойным, тело все равно выдает тебя. Не через слова, через мелочи. Через те самые движения, которые ты даже не замечаешь. Поправляешь воротник в 3-й раз за минуту, теребишь ручку, как будто от нее зависит твоя жизнь, закатываешь рукава, хотя в комнате прохладно, касаешься лица, будто проверяешь, на месте ли оно. Это не нервозность в привычном смысле. Это компенсаторные жесты, бессознательные попытки заполнить внутреннюю пустоту, снять напряжение, доказать себе, что ты что-то контролируешь. Проблема в том, что окружающие читают их не как он нервничает, а как он не владеет ситуацией. И это происходит на уровне инстинкта, быстрее, чем мысль. Эти жесты особенно коварны, потому что они маскируются под естественное поведение. Я просто чешу нос. Я всегда так держу ручку. Мне жарко. Но если проследить за ними, они появляются только в моменты неуверенности, перед ответом на сложный вопрос, в паузе после твоей фразы, когда на тебя смотрят с ожиданием, в начале выступления. Это телесный эквивалент внутреннего диалога. «Надеюсь, я не выгляжу глупо». И как только ты его включаешь, ты теряешь позицию. Потому что компенсаторные жесты говорят одно: «Я не доверяю себе в этом моменте». А если ты сам себе не доверяешь, почему должны доверять другие? И наоборот, когда ты учишься держать тело в покое, не в напряжении, а именно в нейтральном, расслабленном равновесии, ты посылаешь сигнал противоположной тревоге. Ты говоришь без слов: «Я здесь, я цел». Я не нуждаюсь в том, чтобы что-то делать с собой, чтобы быть достойным этого момента. Это не безразличие, это глубокая внутренняя устойчивость, и она работает везде: на собеседовании, когда тебя спрашивают о слабых сторонах, на переговорах, когда тебе делают неожиданное предложение, на свидании, когда разговор заходит в неловкую зону, даже в зум-звонке, где твои руки видны в кадре. Везде, где есть внимание, есть и чтение твоего тела. И компенсаторные жесты – это утечка уверенности, капля за каплей. Я увидел, насколько это важно, на примере своей двоюродной сестры Лины. Она талантливый архитектор, но долгое время не могла пробиться на серьезные проекты. Она отлично готовилась к презентациям, макеты безупречны, речь отрепетирована, ответы на вопросы продуманы. Но каждый раз, выходя из встречи, она чувствовала, что-то пошло не так. Не было конкретной ошибки, просто ощущение, что ее не восприняли всерьез. Однажды я предложил ей записать одну из таких презентаций на видео, не для анализа слов, а для наблюдения за телом. Мы посмотрели вместе, и картина была поразительной. В первые 30 секунд все идеально: осанка, голос, взгляд. Но как только она перешла к сложной части, объяснению структурных решений, начались жесты. Она поправила волосы, потом снова. Затем стала крутить кольцо на пальце. Потом положила руку на горло, будто сдерживала голос. Потом, отвечая на вопрос, начала перебирать листы, хотя они были уже не нужны. Ни один из этих жестов не был громким, но все они были повторяющимися, бессмысленными и синхронизированными с моментами сомнения. Мы остановили видео и спросили: «Что ты чувствовала в этот момент?» Она ответила: «Боялась, что не смогу объяснить техническую часть, понятно».
Именно в этот момент тело взяло управление, пыталось компенсировать страх через движение. Мы начали работать не над речью, а над телесной дисциплиной. Простое правило: если ты не говоришь жестом, руки в нейтральном положении, на столе, на коленях, спокойно, без заполнения пауз, без проверки себя. Мы тренировались стоять перед зеркалом, проговаривая сложные фразы, и каждый раз, когда рука тянулась к лицу или волосам, останавливались и начинали заново. Это было мучительно поначалу, но через несколько недель произошло неожиданное. Лина перестала чувствовать необходимость этих жестов. Потому что, убрав их, она начала доверять себе по-настоящему. Она больше не пыталась спасти момент. Она просто была в нем. Через месяц она выиграла конкурс на реконструкцию исторического здания. После презентации один из членов жюри сказал ей: «Вы не просто знаете свое дело, вы излучаете спокойную уверенность, как будто вы уже видите этот проект завершенным». Она не сказала ему, что весь секрет был в том, чтобы ничего не делать, просто стоять, дышать и говорить, не трогая себя, потому что компенсаторные жесты – это язык сомнения, а отсутствие их – язык достоинства. И пока ты не научишься держать тело в тишине, твои слова будут звучать как просьба, а не как предложение. 4. Не кивайте автоматически. Кивок – один из самых обманчивых жестов. С детства нас учат: кивай, когда слушаешь, чтобы показать, что ты вежлив, внимателен, хороший собеседник. Но на деле автоматический кивок, особенно частый, мелкий, почти нервный, работает против тебя. Он не усиливает доверие, он выдает внутреннюю зависимость от одобрения, потому что кивок, повторяющийся каждые 2 секунды, не говорит «я слушаю», он говорит: «Я хочу, чтобы ты продолжал говорить обо мне хорошо». Это не активное слушание, это пассивное подстраивание. И в ситуациях, где важна позиция, а не симпатия, такой кивок размывает твою силу. Подумай, когда ты киваешь без паузы, без смысла, просто потому что так надо, ты не подтверждаешь слова собеседника, ты отказываешься от своего внутреннего пространства. Ты становишься эхом, а не участником диалога. Особенно это заметно в переговорах, совещаниях, спорах или даже в личных разговорах, где есть напряжение. Человек, который кивает слишком часто, воспринимается как тот, кто не готов к возражению, кто избегает конфликта, кто согласен не потому, что убежден, а потому что боится потерять расположение. А если ты боишься, ты уже не на равных. Настоящее уважение рождается не в согласии, а в осознанном присутствии. И осознанный кивок, редкий, четкий, появляющийся только тогда, когда ты действительно подтверждаешь смысл, это жест силы. Он говорит: «Я услышал, я обдумал, я согласен по своей воле», а не «да-да-да, только не злись на меня». Разница огромна. Первый кивок укрепляет твою позицию, второй размывает ее. Этот принцип особенно важен в тех ролях, где от тебя ждут решения, а не поддакивания. Руководитель, эксперт, партнер, даже друг в трудной ситуации. Ты не обязан подтверждать каждую фразу, ты обязан сохранять внутреннюю независимость, и тело должно это отражать. Замедли кивок, сделай его осмысленным, или вообще замени его на другую форму внимания. Легкий наклон головы, короткий зрительный контакт, тишина после слов собеседника. Это не холодность, это зрелость. Потому что зрелый человек не нуждается в том, чтобы постоянно доказывать, что он слушает. Он просто слушает, и этого достаточно. Я увидел, как эта мелочь может изменить все на примере своего друга Артема. Он юрист, работает с корпоративными спорами и внешне выглядит идеально. Костюм безупречен, речь четкая, аргументы железные. Но долгое время он не мог выйти на уровень ведущих переговоров от крупных клиентов. Его отправляли готовить почву, но не закрывать сделки. Однажды мы с ним разбирали запись его встречи с представителями международной компании. Все казалось нормальным до тех пор, пока я не обратил внимания на его голову. Он кивал.
Постоянно, почти без остановки. Даже когда собеседник говорил что-то провокационное, даже когда приводил слабый аргумент, даже когда делал паузу для эффекта, Артём кивал. Не энергично, но ритмично, как метроном. И в какой-то момент я понял, он делает это неосознанно, чтобы сохранить контакт. Но эффект был обратный. Его кивки создавали иллюзию согласия там, где его не было. Когда он наконец возразил, это выглядело как неожиданное предательство, а не как логичная позиция. Один из участников даже сказал: «Вы же сами только что подтверждали это». Хотя Артём просто кивал из привычки. Мы начали работать над этим. Правило было простым: никаких кивков, пока ты не примешь решение, согласен ты или нет. Вместо кивка – дыхание. Вместо кивка – легкое опускание взгляда для обдумывания. Вместо кивка – тишина. Поначалу ему было крайне некомфортно. Он чувствовал, будто ломает правила вежливости. Но через несколько тренировок что-то изменилось. Он начал чувствовать каждую фразу собеседника, а не просто ждать, когда можно будет вставить свое. Он перестал подыгрывать и начал влиять. Через 2 месяца его впервые назначили главным переговорщиком на сделку с девелоперской компанией. После встречи один из клиентов сказал ему: «Вы редкий человек, вы не просто слушаете, вы взвешиваете. И когда вы говорите «да», я знаю, что это настоящее «да». Артём не изменил ни одного аргумента. Он просто перестал кивать, как будто просил разрешения существовать. Потому что автоматический кивок – это телесное «простите, что я здесь». А осознанный покой – это молчаливое «я имею право быть здесь, даже если не соглашаюсь». И пока ты не перестанешь кивать из страха, ты будешь казаться тем, кто ищет одобрения, а не тем, кто заслуживает уважения. 5. Не улыбайтесь заранее. Улыбка – один из самых мощных инструментов человеческого общения. Но только когда она идет в ответ, а не в ожидании. Есть огромная разница между улыбкой, которая рождается из смысла, и улыбкой, которая появляется из страха. Первое – это выражение внутреннего согласия, признания, тепла. Вторая – попытка заранее обезопасить себя. Если я улыбнусь первым, меня не отвергнут. И именно эта заранее улыбка, особенно в начале взаимодействия, выдает глубокое убеждение. Я не уверен, что достоин быть здесь, поэтому я должен сделать все, чтобы меня приняли. Такая улыбка появляется в момент входа в комнату, при первом зрительном контакте, в начале разговора, даже когда собеседник еще не сказал ничего, что заслуживает улыбки. Она часто сопровождается легким наклоном головы, приподнятыми бровями, сжатыми губами. Все это сигналы подчинения, а не открытости. И мозг других людей мгновенно это распознает. Не на уровне сознания, а на уровне древней социальной иерархии. Кто улыбается первым и без причины, тот занимает более низкую позицию. Это не жестокость, это биология. В стае, в группе, в переговорах тот, кто демонстрирует доброжелательность до установления равновесия, автоматически становится просителем, а не равным. Это не значит, что нужно ходить с каменным лицом. Речь не о холодности, а о времени. Улыбка должна быть реакцией, а не стратегией. Она должна появляться после того, как установлен контакт, после шутки, после искреннего момента, после того, как ты почувствовал, что есть что отражать. А не как маска, которую ты надеваешь, чтобы скрыть тревогу, потому что заранее улыбка не скрывает тревогу, она ее усиливает. Она говорит: «Я боюсь, что без этой улыбки меня не примут». А если ты боишься, ты уже не в позиции силы. Этот принцип критически важен в ситуациях, где от тебя ждут не симпатии, а авторитета, презентация, переговоры, выступления, первая встреча с новым клиентом, даже возвращение в коллектив после отпуска. В эти моменты твоя задача не понравиться, а установить присутствие. И первые секунды решают все. Если ты входишь с улыбкой, ты входишь как гость.
Если ты входишь с нейтральным собранным выражением лица, ты входишь как человек, который уже имеет право быть здесь, а улыбка приходит позже, как подтверждение связи, а не как попытка ее создать. Я наблюдал, как это работает на практике у моей подруги Софии. Она консультант по стратегии, работает с топ-менеджментом крупных компаний. У нее блестящий ум, но долгое время ее воспринимали как умную помощницу, а не как равного партнера. Однажды она пришла на встречу с советом директоров одного из банков. Ее задача была представить радикальную реорганизацию отдела рисков, предложение, которое многих расстроит. Она знала это. И все же, войдя в переговорную, где сидели 7 человек в строгих костюмах, она автоматически улыбнулась. Не широко, мягко, вежливо, но сразу. До того, как сказала хоть слово. Позже она рассказала мне. Я чувствовала, что они сразу расслабились, но не в хорошем смысле. Как будто подумали: «О, она милая, значит, не будет жесткой». И действительно, когда она начала излагать свои рекомендации, сопротивление было мгновенным. Не потому, что идеи были плохи, а потому, что первое впечатление уже задало тон. Она пришла уговаривать, а не утверждать. Мы начали разбирать это. Я спросил: «Что ты чувствовала в тот момент, когда улыбалась?» Она ответила: «Боялась, что они сразу закроются, хотела смягчить вход». Именно в этом и была ошибка. Она пыталась компенсировать внутреннее напряжение внешней доброжелательностью. Но вместо того, чтобы смягчить, она ослабила. В следующий раз, перед встречей с другой компанией, она дала себе простое правило – не улыбаться, пока не почувствует искреннюю причину для этого. Она вошла в комнату с прямой осанкой, спокойным взглядом, нейтральным выражением лица. Не холодным, просто собранным. Поздоровалась четко, без милоты. И только когда один из директоров неожиданно пошутил про бюрократию и в комнате повисло легкое напряжение, она улыбнулась. Настояще, коротко, по смыслу. Разница была колоссальной. Ее начали слушать с самого первого предложения, когда она сказала: «Вам нужно уволить половину этого отдела». В комнате не взорвался протест. Было тяжело, но они восприняли это как позицию, а не как просьбу. Один из участников позже сказал ей: «Вы не пришли уговаривать, вы пришли сказать правду, это редкость». София не изменила ни слова в своей презентации. Она изменила первые 3 секунды. И этого хватило, чтобы ее услышали по-другому, потому что улыбка, пришедшая до смысла, это язык сомнения. А улыбка, пришедшая после, это язык достоинства. И пока ты заранее улыбаешься, чтобы сделать хорошее впечатление, ты на самом деле говоришь миру: «Я не уверен, что мое присутствие здесь оправдано». А настоящая сила начинается тогда, когда ты перестаешь просить разрешения быть и просто становишься. 6. Используйте второй взгляд. Большинство людей думают, что сила взгляда в том, чтобы смотреть прямо и не отводить глаза. Но на самом деле ключ не в длительности контакта, а в его структуре. Особенно в том, что происходит после твоих слов. Обычно, закончив фразу, человек инстинктивно отводит взгляд вниз, в сторону, на пол, будто проверяя, как его восприняли, или давая себе передышку. Это выглядит естественно, но посылает скрытый сигнал. Я сказал: теперь жду твоей оценки. А если ты ждешь оценки, ты уже не в позиции силы. Ты в позиции того, кто предложил, а не того, кто утвердил. Второй взгляд – это простой, но мощный прием, который меняет этот посыл. Он состоит из 3 частей. Ты говоришь ключевую мысль, глядя собеседнику в глаза. После фразы ты намеренно отводишь взгляд, не вниз, а в сторону, как будто даешь словам осесть. И через 1-2 секунды медленно возвращаешь взгляд и задерживаешь его на лице собеседника, без напряжения, без вызова, просто присутствуя. Этот короткий возврат и есть второй взгляд. Он не агрессивен, он не требует, он подтверждает, он говорит без слов,
Я сказал то, что имел в виду. Я не сомневаюсь. Я не ищу одобрения, я просто даю тебе время это принять. Этот прием работает потому, что он нарушает автоматизм. В обычном разговоре взгляд уходит, и остается ощущение незавершенности. А когда он возвращается, мозг собеседника получает сигнал. Это важно, это окончательно. Это создает вес. И вес вызывает уважение. Особенно в ситуациях, где ты утверждаешь границы, даешь обратную связь, озвучиваешь решение или говоришь что-то неудобное. В эти моменты второй взгляд превращает твои слова из просьбы в факт. Он также невероятно эффективен в группе. Когда ты говоришь с несколькими людьми, заверши фразу «отведи взгляд вдаль» и верни его не на всех сразу, а на одного конкретного человека. Задержи на нем секунду, потом на другом. Это создает эффект личного обращения, даже если ты говорил в общем. Люди чувствуют, что ты видишь их, а не просто вещаешь в пространство. Я увидел, как этот небольшой жест может изменить динамику власти на примере своей коллеги Алины. Она руководитель отдела продаж в тех-стартапе, умная, собранная, но долгое время ее команда не воспринимала ее решения как окончательные. Она могла четко сказать: «Мы не будем участвовать в этом тендере», а через час кто-то все равно начинал обсуждать, как может все-таки попробовать. Она чувствовала, что ее слова проваливаются в пустоту. Однажды мы с ней разбирали запись ее еженедельного митинга. Я заметил, каждый раз, когда она озвучивала решение, она смотрела в глаза, но сразу после фразы отводила взгляд вниз, к ноутбуку, к бумагам, к рукам. Это выглядело скромно, даже вежливо, но эффект был катастрофический. Ее слова теряли авторитет в ту же секунду, как только ее глаза уходили. Команда видела это как сигнал. Я сказала, но вы можете решать сами. Мы начали тренировать второй взгляд. Правило было простым. После любой важной фразы отвести взгляд в сторону, не вниз, сделать паузу и вернуть взгляд. Не сразу, не резко. А как будто ты возвращаешься к человеку, потому что он тебе важен, а не потому что ждешь реакции. Первые попытки были неловкими. Алина чувствовала, будто давит. Но уже на следующем митинге произошло нечто удивительное. Она сказала: «Этот клиент не соответствует нашей стратегии, мы не тратим на него ресурсы». Посмотрела в глаза, отвела взгляд к окну, помолчала 2 секунды и медленно вернула взгляд на команду. Никто не возразил, никто не начал обсуждать. Просто кивнули и перешли к следующему пункту. Позже один из ее менеджеров сказал: «Сегодня ты звучала окончательно, как будто вопрос закрыт, и это нормально». Она не повысила голос, не изменила формулировку, она просто вернула взгляд. Потому что первый взгляд говорит «я говорю», а второй говорит «я стою за этим». И пока ты не возвращаешь взгляд, твои слова остаются в подвешенном состоянии, как предложение, а не как позиция. Но как только ты смотришь снова, ты закрываешь цикл. Ты говоришь миру «я не сомневаюсь», и тебе не нужно сомневаться тоже. Это не манипуляция, это завершенность. И именно завершенность – язык тех, кому доверяют без объяснений. 7. Не готовьтесь жестами перед речью. Перед тем, как заговорить, особенно в напряженной или важной ситуации, большинство людей совершают серию мелких, почти незаметных движений. Поправляют воротник, перекладывают ручку из руки в руку, слегка раскачиваются на стуле, касаются волос, делают взмах рукой, будто разогреваясь. Это выглядит как естественная подготовка. Но на самом деле это телесное проявление внутренней неуверенности. Ты не готовишься говорить. Ты пытаешься успокоить себя, потому что не веришь, что уже готов. Эти подготовительные жесты – сигнал тревоги. Они говорят окружающим: «Я еще не в позиции, мне нужно время, чтобы собраться». А если ты не в позиции, тебя не воспринимают всерьез. Потому что уверенность не в том, чтобы быть идеальным. Она в том, чтобы начинать из состояния собранности, а не из состояния сбора.
Разница огромна. Первое – это сила, второе – это ожидание разрешения. Когда ты начинаешь речь из покоя, без предварительных движений, без раскачки, без физической разминки, ты посылаешь мощнейший невербальный сигнал. Я уже принял решение, я уже внутри своей мысли. Я не нуждаюсь в дополнительном времени, чтобы доказать себе, что имею право говорить. И это мгновенно меняет динамику. Люди не ждут, пока ты войдешь в роль. Они слушают тебя с первой секунды, потому что чувствуют, ты уже в ней. Этот принцип особенно критичен в переговорах, выступлениях, спорах, даже в личных разговорах, где важна четкость позиции. В такие моменты каждое лишнее движение до слов – это утечка авторитета, потому что тело всегда говорит правду, и если оно готовится, значит ум еще не уверен. А если ум не уверен, слова будут звучать как предложение, а не как утверждение. Я увидел, насколько это важно, на примере своего двоюродного брата Даниила. Он инженер-проектировщик, работает в сфере энергетики, и несколько лет подряд его идеи на совещаниях игнорировались, несмотря на их техническую безупречность. Однажды я пришел к нему в офис и случайно застал внутреннее совещание. Он сидел за столом, и когда пришла его очередь выступать, он начал готовиться. Сначала поправил очки, потом открыл папку, закрыл ее, снова открыл. Потом слегка откашлялся, поправил манжеты, переложил ручку с левой руки в правую и только потом начал говорить. Все это заняло меньше 10 секунд, но этого хватило, потому что в эти 10 секунд команда уже отключилась. Несознательно, но их внимание рассеялось. Один начал листать документы, другой посмотрел в телефон, третий перешептался с соседом. Они не сочли его слова неважными, они просто не почувствовали начала. Для них это выглядело как «он еще собирается с мыслями», а не как «он сейчас скажет что-то значимое». Позже я спросил Даниила: «Что ты чувствовал в тот момент, когда поправлял очки и ручку?» Он ответил: «Боялся, что запнусь. Хотел дать себе секунду, чтобы войти в ритм». Именно в этом и была проблема. Он верил, что должен войти в ритм, а не то, что он уже в нем. Мы начали работать над этим. Правило было жестким: никаких движений между решением говорить и первым словом, никаких вступительных жестов. Просто решить, замолчать на мгновение, начать. Мы тренировались у него дома. Он садился, представлял совещание, и как только решал заговорить, должен был начать мгновенно, без подготовки. Поначалу это вызывало панику. Он чувствовал, будто не готов. Но через несколько дней что-то изменилось. Он понял, готовность – это не состояние тела, это решение ума. На следующем совещании он вошел с папкой, сел, и когда пришла его очередь, просто начал. Без очков, без ручки, без паузы для входа. Он сказал: «Предлагаю пересмотреть схему подключения на участке 4Б. Текущая создает риски перегрузки при пиковых нагрузках». Голос был ровный, тело неподвижное. И в комнате наступила тишина. Не потому что сказали «тише», а потому что все почувствовали начало. В этот раз его не перебили, не отложили на потом. Начали обсуждать, как равного. Один из руководителей даже сказал: «Наконец-то кто-то говорит без воды, спасибо за четкость». Даниил не изменил содержание, он изменил вход в речь. И этого хватило, чтобы его услышали. Потому что подготовительные жесты – это язык сомнения, а молчаливый немедленный старт – это язык достоинства. И пока ты не перестанешь раскачиваться перед словом, ты будешь казаться тем, кто просит разрешения говорить. А настоящая сила начинается тогда, когда ты просто говоришь, из тишины, из покоя, из уверенности, что ты уже там, где должен быть. Вот 7 принципов, которые работают независимо от твоего статуса, возраста или профессии. Они не требуют харизмы, громких слов или идеального образа. Они требуют только одного – осознанности.
потому что уважения не просят, его не вымаливают достижениями и не покупают позицией. Оно возникает естественно, когда твое тело перестает выдавать сомнения и начинает излучать внутреннюю собранность. Если хотя бы один из этих принципов заставил тебя по-другому взглянуть на свое присутствие в мире, значит, это видео не прошло мимо. Если тебе близка такая глубина, подпишись. Здесь не будет шумных советов и поверхностных лайфхаков. Только то, что проверено в реальных переговорах, кризисах, решениях и тишинах между словами. Поставь лайк, если ты веришь, что сила начинается не с того, что ты говоришь, а с того, как ты несешь себя, даже когда молчишь. И оставь комментарий, какой из 7 принципов тебе было бы применить в своей жизни и почему. Не просто название, а пару слов о том, что именно в нем вызывает сопротивление. Мне важно понимать, где лежит настоящая граница, не в теории, а в практике.